Арт-кафе «Господин Ветер», гитара и слово, передача 6. Фестиваль в Карелии, Сполохи, часть 2. Здравствуйте, дорогие друзья! Арт-кафе «Господин Ветер» категорически приветствует вас. И мы продолжаем вас знакомить с удивительными, эксклюзивными фестивалями, как и авторской песни, так и современной поэзии. Я с удовольствием представляю наших гостей. Авторский дуэт Александр Сафронов и Юлия Матвиенко. Ребята, здравствуйте. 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 Начнем с песни. Поехали. Как хотелось праздника, фейерверка шалостей, кубарем по осени с верхних этажей захлебнуться нежностью, задохнуться жалостью, насладиться красками ярких миражей. Как хотелось искренним, проливным желанием затопить все пристани, грусти кораблю, взмыть почтовым голубем, пламенным посланием донести заветное: я тебя люблю. Но блестят колючие и глядят насмешливо буднично пугливые карие глаза. Праздник не получится, Отвечают вежливо, праздник отменяется, повторят без зла. И взлетает голубь мой, птицей непрекаянной, и зовет и крыльями бьется о стекло. Да, видать, не слышен был крик души отчаянный, а стекло узорами да заволокло. Но блестят колючие и глядят насмешливо буднично пугливые карие глаза. Праздник не получится, отвечают вежливо, Праздник отменяется, повторят без зла. а так хотелось праздника, Фейерверка шалостей, кубарем по осени. а так хотелось праздника. Так получился праздник-то? Получился, конечно, В получился. Карелии. Продолжается. Да, ну, с тех пор и получился, да. Саш, я знаю, что ты родом, собственно, из Карелии. Да. Вот. Откуда, если точнее? Из маленького города под названием Кем. Кем, да? Ну, кто не знает, Самая близкая если точка к вспомнить Соловкам. фильм «Иван Васильевич меняет профессию», надо вспомнить, там шведы все выпрашивали Кемскую волость, вот Ага. эта самая Кемская волость, Да-да-да. оттуда я родом, да. Это самая близкая точка к Соловкам. А с Костомукшей вот ты связан или вы вместе? Я там жил. Я там жил 6 лет и вел я там бардовский клуб. Я его вел в Дворце культуры. То есть ты преподавал что-то? Да, я там и с детьми занимался в подростковом клубе и работал в ДК. Сначала за сектором по борьбе, да? По работе с молодежью, да. А потом я там вел бардовский клуб какое-то время, пока я там жил. Потом уехал, подхватили другие ребята, друзья мои. Ситуация вот с творчеством, с авторской песней в Карелии, она как-то изменилась с тех пор? И какие, в общем-то, очаги такие
серьезные, реальные вот, творческие вот, источники творческого возбуждения? Ведь все-таки есть Петрозаводск, как бы столица Карелии. Столица Карелии есть. Мало того, там тоже проходят регулярно какие-то концерты, Там тоже есть клуб. мероприятия. Там тоже есть клуб авторской песни. Там есть свой. несколько клубов авторской Даже песни, есть юношеские, есть взрослые клубы бардовские. И фестивалей, правда, каких-то заметных там я не вижу. Вот самое яркое пятно это все-таки Костомукша. Костомукша, то есть Да. даже не Петрозаводск. Нет. Да. Нет. А вот в общем-то ситуация как-то изменилась? Какой-то был, наверное, провал временной Мгм. вот в этом бардовском движении. А сейчас все опять так потихонечку выруливается. И я смотрю, вот их клубов какое-то время даже и не было. Мгм. Вот в 90-е годы особенно. Ну, А сейчас 90 это везде как-то провал, все да. Как-то они подросло. затухали, да. Сейчас опять как-то всё молодежь проросло. приходит. Вот молодежи много, Вот надо даже вот сказать. наш филармонический концерт в Петрозаводске был полный зал, нам было очень приятно. И Да, молодежи это было давно. много. Мгм. У них в клубах есть порадовало. молодежь. У них есть и в Костомукше молодежь, и в Петрозаводских клубах молодежь идет туда. Они проводят свои какие-то мероприятия, у них совершенно своя творческая жизнь идет, и это, конечно, Есть радует. хорошие авторы там. У Саши, кстати, там вот это он упомянул, он когда работал в какие Костомукше, авторы? есть и наши ученики Сашины там есть даже. Ученики, Например, да. Рома Другалев, который Рома тебе Другалев. известен, Ну, да, который сейчас Дима в Усов, Хельсинки живет, да. Дима Усов, Дима Усов ведет состоявшиеся авторы, они гитару тоже, в общем, в вот Сашины Костомукше. ученики. В Петрозаводске есть несколько авторов, может быть, еще молодых, начинающих, но интересных. Вот. Есть там старики, которые... Но вообще удивительно, пишут. вот я когда был в Карелии тоже, вот на этом фестивале в Костомукше, меня поразила посещаемость, поразила аудитория, настолько доброжелательная, отзывчивая, что в Костомукше в огромном зале очень много людей. Казалось бы, такой маленький город, сколько там населения-то? 48, Ну, то есть, может, не знаю, сколько точно. и такой зал, и зал этот собирается, да? В Петрозаводске аншлаговый зал. Да, как правило, фестиваль собирает полный зал. Да, да. Вот мы знаем два города, а еще вот что-то в Карелии происходит? Есть Беломорск, где Беломорск, да? концерты проходят. Я там регулярно бываю, кстати. Мгм, Сегежа, там есть очень хороший клуб Мгм. бардовский. Есть авторы. мгм, Есть Суоярви, Сартовала. мгм. Там тоже есть люди, которые пишут песни, поэзией занимаются. Ну, собственно, они, конечно, достаточно разрозненные, эти люди, но тем не менее, когда проходят какие-то праздники, бывают... То есть в маленькой Карелии, в общем, нормальная, плотная, насыщенная жизнь. да? Авторская жизнь, да, да, естественно. творческая, конечно. Ну, и все-таки Петрозаводск, конечно, очень серьезно влияет на всех. Независимо от того, что Костомукша это яркое пятно, это фестиваль. Вот ничем Ну, этих всё-таки- русских не задушишь. Ну Ничем, что-то это такое, точно. да? Мы им там 90-е, мы им дефолт, а они все равно поют себе, да? Люди Поют тянутся. стихи. На самом деле, что Петрозаводск, настоящему что тянутся. Костомукша, это же вообще такие культурные центры северные, да? Там же проходят не только авторские Петрозаводск песни вообще фестивали. считается культурной столицей Музыкальные Севера. фестивали, рок-фестивали там проходят, там проходят Да. камерные фестивали. В той же В Костомукше Костомукше проходит красивый. международный фестиваль камерной музыки. Камерной Великолепно. музыки, Приезжают международный. звезды, Америка, Лондон, Италия. Вообще. Ну а где им еще-то показываться, Да, как не у нас? это Там-то точно, у них да. уже И они- и не до искусства. наш Большой театр, и Все- Мариинка, кстати, тоже всегда там в гостях. Так, ребята, мы заговорились, давайте мы послушаем Поем. песенку. Да. Тогда мы возвращаемся к Александру Воронину, моему очень близкому товарищу и другу. Наши стихи тоже есть у нас песни. Поэт «Орлом упала ночь». из Петрозаводска. поэт. Да, «Орлом упала ночь». Орлом упала ночь, пошли в разнос часы. Стал пеплом феникс, дым немного сладок. У нас не в равновесии весы. Воздушный замок наш пришел в упадок. Твой взор 2Т, его ты очиня. Зачем-то острием вонзаешь в звезды и выровнять весы до наступления дня. Хотя возможно, но совсем не просто. Наверное, хочу я многого, увы,
твои как гири. Доказываешь мне с патетикой молвы, что дважды два чуть больше, чем 4. А ночь крыло примет, ей скоро улетать. Весы в разнос, вопросы без ответа. Наступит новый день, и я пойму опять, что ночью в нашей жизни больше света. Ла-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, лай-лай, ла-ла-лай, ла-ла-лай, лай-лай. Страстная такая карельская песня. Замечательно, да, блин, такая Испанская немножко трагедия. такая Латинский прилатиненная такая. Да. Вообще вот нелегко приходится, я имею в виду выживать. Вот вам как творческим людям. Ну, Сейчас, наверное, всем немножко нелегко Да. стало чуть-чуть. Вот. А в целом, наверное, мы как-то компенсируем какие-то возможные провалы, там, какой-то другой деятельности, может быть, параллельной. ну, просто мы поняли, что если вот сейчас наш кризис в головах так застрянет у нас, и все, и куда деваться, просто мы понимаем, но мы идем Мы дальше. решили использовать это время для, так сказать, каких-то Да. собственных дел, на которые Записываем никогда не новые хватает. диски, готовим книгу, песни и времени, так далее. да. Мы идем и идем. Да-да-да. Потихонечку. Мочка там лает, а там- слон, он все равно идет. Собаки Фестивали всё равно лают, будут. караван идет. Вот Да, я, да, вот, да. я вот еще думаю, вот фестивали все равно, вот, может быть, там немножко стало немножко у людей, ну, Тяжело бардов финансирование, да. с концертами, может быть, стало немножко хуже, но на самом деле фестивали все равно пройдут сейчас, вот весь сезон они пройдут, потому что у людей это вот часто бывает в городе единственное событие, раз в год оно проходит. Тяга-то Оно для остается. них как бы центральное, Всё может равно быть, в инерционная году. фаза будет. Мало Конечно. того, они ждут этого, потому Люди что туда хотят едут всё как-то равно. отрешиться от всех этих проблем. И поэтому, Приехать конечно, на фестиваль и видеть друзей. Все равно все это фестивали будет. все пройдут, и мы там везде, где мы любим, куда мы привыкли ездить, мы, конечно, везде там будем. Вот этим много летом, этот приходится сезон. ездить? Ну да, достаточно много. Ну лето-то оно все Саша бывает проезжает по 17-20 фестивалей за лето. За Я лето, поменьше в связи с детьми, конечно. С ума Ну, то есть сойти. до десятки тоже я С до ума 10 тоже проезжаю. ума. Ну, каждый выходной. То есть Саша ездит чаще один, иногда мы ездим дуэтом, но из-за детей маленьких я не могу так много Ну, времени Как посвящать. правило, лето это поездкам. фестивали, зима это Это концертный концерты, сезон. зима да, это концерт. концертный сезон. И Хотя какая-то и зимой работа еще фестивали студийная тоже. там своя. Бывает, да, достаточно много, но просто они не так часто, как... Сколько у вас уже совместных дисков? Ну, вот Пишем третий. Третий. Третий, да. Совместно. А в общем? Ну, сольных у Саши, наверное, с десяток, Ну, наверное, есть, даже больше. Больше наверное. десятка, да. Ну, если считать еще те, которые ходили еще на кассетах 90-е годы, да, если Там считать их больше, как да. альбомы, да, тогда они... Ну, а почему бы и не как считать бы? их Ну, как это, альбомы? да, кто-то Сейчас это работает. все уже не выпускается, уже так в Ну, мы архивном, в MP3 в архивном делали, виде да, только. Ребят, чтобы не заговариваться, Да. Поем? Надо что-нибудь давайте поем. бодренькое. Поем. Давай песенку в антракте споем. Однажды мы написали с Капланчиком. Песенка в антракте. Поехали. И... Песенка в антракте. Нас ангел водил по беспутной судьбе, мы рвали знакомств паутинки, и каждый со временем выбрал себе кафтан и колпак и ботинки. И все это было с чужого плеча, на вырост был не по росту. И мы лопача, топача, хохоча прощали прошедшее просто. Временем жеваны, клевые клованы, крутим судьбы колесо. В мире рассыпчатом станьте улыбчивы, будет и вам колосом.
И каждый из нас до небес доставал и нажил от этого грыжу. И каждый из нас, несомненно, бывал и черным, и белым, и рыжим. Коленки разбиты и сизы носы, но ушки всегда на макушке. Мы реже и реже считаем часы, и старость нас держит на мушке. Временем жалованный, клевые клованы, крутим судьбы колесо. В мире рассыпчатом станьте улыбчивы, будет и вам колосо. Временем жалованный, клевые клованы, крутим судьбы колесо. В мире рассыпчатом станьте улыбчивы, будет и вам колосо. Антракт окончен. Ну, коль уж он окончен, продолжим наш разговор. Кого вы считаете своими учителями? Ну, Юль. Давай ты. И Саша у меня учитель, конечно. Ну, Нет, естественно, Юрий Львович Лорес, потому что это мой педагог и худрук моего курса в Высшей школе деятельности сценического искусства, где я учился на мастерской авторской песни именно. Вот, школа это при ГИТИСе. И, естественно, Юрий Львович Лорес, он мой прямой педагог. И, ну, кроме того, что он мой педагог, он еще и друг мой. И, естественно, он, так сказать... Ну, в творческих вузах часто да, мастера становятся друзьями. друзьями И его, со своими естественно, я его считаю своим учителем. Ну и Сережа Каплан, естественно, потому что 20 лет дружбы, это ведь дружба, она ведь дает много. Тем более, когда человек мудрый с тобой дружит, и смотришь на него и понимаешь многое. Вот, собственно, наверное, такие главные. Ну, хорошо, а вот до встречи с Лоресом, с Капланом, то есть, ведь, я так понимаю, знакомство с авторской песней произошло гораздо раньше, там, может быть, в отрочестве, да, наверное? Вот у меня история такая, что я здесь в Москве, в общем-то, посещала немножечко занятий как в Центре авторской песни у Костромина, так и, например, у Евстигнеева Александра Романовича. У Лореса непосредственно несколько уроков тоже, я так, в мастерских нескольких была. То есть я сначала как-то начала вот в такой московской среде вот авторской песни, какое-то продвижение, до тех пор, ну вот до того, как встретилась вот с Сашей. Еще я, например, считаю, вот у меня любимейший мой дуэт Иваси, Ващенко-Васильев, я у них многому, я считаю, научилась и в плане исполнительском. Ну, если вы говорите сейчас о прямых таких вот учителях, а вот о виртуальных? Виртуальных, вот, допустим, виртуальных это классика. Это классика. Это Висбор, Никитин, конечно, это любимый у меня Галич, Висбор, естественно. Висбор, Никитин, я с детства, конечно, не на Высоцкий, Никитине. вот это, наверное, да. Такие, да, естественно, без них никуда. А вот если вернуться к фестивалю в Костомукше, кто там считается, вот, скажем так, в кумирах, кто вот из, скажем так, из местной среды, ну, я в данном случае имею в виду не из местных авторов, да, а вообще вот кто из классиков, родоначальник? да, на кого равняются там? Ну, Может там быть, северный, да, целый питерский, пласт, например. там есть людей. Ну, кого поют там, да, например, там Козловского, кого больше всего поют, да. Нет, вообще Нет, там вот очень из много. классиков- Вот я знаю, что клуб Сполохи, да, сейчас они проводят целый спектакль по Высоцкому. То есть они там, ну, все фанатеют от творчества Высоцкого, это нормально совершенно. Да, конечно. Вот, они там делают целые такие спектакли небольшие по бардам. Высоцкий, Висбор, классика, естественно, да? Девушки поют, конечно, Да. там женщин наших классиков, там Новелла Матвеева, Вера Матвеева. Долина. А мне нравится, как Долина. женщины поют Высоцкого. Ну да, есть песни, которые Удивительно было, очень но хорошо. такое попадание именно женского вокала в тему Высоцкого. Ну, вообще есть такие примеры, да, Несколько, когда некоторые удачно. песни, наверное. Да, ну как бы вот авторская песня Карелия, она тоже основана, все-таки выросла на классической авторской песне, на шестидесятниках, естественно. Ну а сейчас-то разброс, конечно, спектр, так сказать, тех, кого любят, достаточно большой. Ну и, в общем-то, конечно, уровень и музыкальный, и уровень стихотворческий настолько подрос, что зрителю тяжело выбрать, да? И Ну человек, да. который пришел в авторскую песню, ему все хочется и это, и Да, у и этого все такое стиля. разное, и да, все да, такое Тем более, разное. что И каждый привносит любые еще и свой стилевые стиль. направления в авторской песне могут быть, да? Что рок-н-ролл, что блюз, что джаз, что классическая Так вот, как раз авторская песня романс. тем я хороша, как раз что хочу она, сказать, что что- она очень в этом плане... А я хочу как раз сказать, что вот каждый Объединяющий. автор, индивидуально привнося свое оттуда,
создает некое свое. То есть у нас получается не авторская, там не джаз в авторской песне, а, допустим, там отдельно вот авторская песня Козловского, авторская песня Витакова, авторская песня Попова, Сафронова. Да? То есть получается вот как бы вот индивидуальность все-таки вот автора создает как бы такой собственный мини-жанр. Да. Мини-жанр. Ну, конечно, Да. Художник, Да, это очень интересно. художник создает свой Почерк мир, своего, да, конечно, и да, тот, кому мира. нравится Если он этот мир, ярок, он то- становится как бы небольшим жанром. Гриша да? Донской Своим отдельно стилем, тоже, ну и направлением. так далее. Вот это Да, да, такие да. люди. Это да. Это очень интересно. И поэтому есть всегда разнообразие, есть из чего выбрать. Не зря же говорят, вот, и, как бы, когда-то еще Владимир Семенович Высоцкий говорил, а вот Володя Бережков шагает впереди нас всех. Дай Бог здоровья Владимиру Бережкову, Да, да. писать талантливые И стихи. я помню даже, А мы будем петь. как-то Митяев сказал, я же не умею писать так, как Бережков. Вот, поэтому я и стал Митяевым всего лишь, а не Бережковым. Белые птички. Вон белая птичка летит над Москвой, а куда? Ей надо повыше, чтобы не задеть провода. А может вернется, у ней на земле много дел. Мой ангел-хранитель устал, отдыхать полетел. Будет белый, белый, белый снег, как 100 лет назад. Колокольный звон соберет нас всех, мы еще увидимся. Будет белый, белый, белый снег, как 100 лет назад. Колокольный звон соберет нас всех, мы еще увидимся. Я знаю прекрасный, налившийся осенью сад, и красные яблоки вновь над Москвою висят. И видно мне снизу, сквозь желтую зелень листвы, как белые птички летят и летят из Москвы. Будет белый, белый, белый снег, как 100 лет назад. Колокольный звон соберет нас всех, мы еще увидимся. Будет белый, белый, белый снег, как 100 лет назад. Колокольный звон соберет нас всех, мы еще увидимся. Колокольный звон соберет нас всех, мы еще увидимся. Мы еще обязательно увидимся. И арт-кафе «Господин Ветер» соберет нас. На этом разрешите попрощаться. Всего доброго. До свидания.